Добрый день, дорогие друзья! Мы находимся на канале Теплострой, салон каминов. Перед нами уникальная, не побоюсь этого слова, топка от производителя Камин Илья. Это наш отечественный производитель. Камин Илья, называется топка Ульяна. Делается в Калининграде. Давайте же перейдем к ее устройству. Я немножечко вам расскажу, из чего она сделана, какие материалы в ней присутствуют. Посмотрим, потопим, посмотрим на красоту горения также. И сделаем какой-то вывод по этой топке, стоит ли она своих денег или не стоит. Ну, во-первых, давайте обратим внимание на корпус. Здесь корпус полностью стальной. Он сделан из стали 09 G2S толщиной 4 мм. Все швы этой топки сделаны на роботе замечательного качества, нет никаких изъянов именно по швам, по самой конструкции. У нас топка сверхгерметична, мы ее топили, я знаю, как она работает. Как достигается вообще герметичность? Герметичность достигается за счет целостности самой конструкции. Давайте обратим внимание, что здесь всего одна регулировка на горение. Горением мы управляем с помощью всего одного рычажка, то есть делаем меньше приток воздуха или больше. Регулируем также длительность горения. Сейчас мы расскажем немножечко ее конструктив и перейдем уже к непосредственно горению. Итак, топка у нас стоит на своих ножках. Ножки эти можно регулировать в случае, если пол неровный. В нашей конкретной комплектации топка представлена без адаптационной рамки. Камин Илья предлагает адаптационную рамку под, в принципе, любой размер. У них на сайте всего два размера, 80 и 50. Но топку можно сделать хоть 200, утопить ее куда угодно. Просто все будет делаться по индивидуальному заказу. Что это значит? То есть, если мы оформляем заказ, мы топку будем делать конкретно под вас. Также немаловажно, вот эта ручка здесь сделана в форме пружинки, сделана из нержавейки. При желании эту ручку можно оставить нержавеющей, то есть чтобы она не сливалась с остальными частями топки. При открывании дверцы у нас стоит стекло такого достаточно большого размера, которое держится на двух планках, сверху и снизу. Эти планки по желанию тоже могут быть нержавеющие, то есть мы полностью можем делать топку под конкретно вас, под вашу стилистику. Она, понятно, будет в таких же размерах, но какими-то вот такими вот элементами дизайна она может отличаться. Дверка этой топки сделана полностью из чугуна, вес дверки 14 килограмм. Чугун отлит замечательно. К примыканию, к геометрии деталей у меня никаких вопросов не возникает. Здесь верхняя планка закреплена на 3 винта, также нижняя на 3 винта у нас тоже закреплена. Стекло имеет такую небольшую рамочку, которую мы также можем видеть. Она скрывает за собой корпус самой, получается, дверки. То есть конструктивную часть дверки из-за вот этой вот рамочки в форме шелкографии мы ее не видим. Это, кстати, тоже огромный плюс, я считаю. Итак, переходим внутрь топки. Что же там спрятано? Конкретно в топке. Давайте. Почему я в начале видео сказал, что топка, на мой взгляд, уникальная? Поскольку Камин Илья сделал просто что-то невероятное. Он засунул в эту топку футировку из чугуна полностью. То есть у нас днище, боковые стенки и задняя стенка выполнены полностью из чугуна. Ни для кого не секрет, что в принципе эта топка является копией хорошего европейского бренда. Я думаю, что я не буду называть его сейчас. Но этот европейский бренд, он предлагает всего лишь футировку из шамотного кирпича. Здесь сделана футировка полностью из чугуна. В этой топке чистой массы чугуна 150 килограмм. Корпус этой топки весит 130 килограмм. Итого мы получаем изделие массой 280 килограмм. Мощность топки составляет 16 киловатт. Только вдумайтесь, какие это большие цифры. Она может отапливать целый дом 150 квадратных метров легко. Если акцент стоит на отопление именно, то этой топкой можно там греться конкретно. Потому что ее можно топить 24/7, 365 дней в году, и ничего ей не будет. Внутри, вот в этих боковых стенках у нас, получается, заложены стальные трубы, тоже 09 G2S, по которым поднимается воздух. Заходит он снизу. На задней части корпуса есть патрубок 125 мм, для того, чтобы мы могли подать этот воздух из другого помещения, смежного, либо там с улицы, кому как удобно. Воздух проходит в топку и снизу поднимается наверх через боковые стенки. И поступает воздух на горение через вот эту планку.
которую мы можем видеть. Как это работает, я сейчас детально более покажу. У нас полностью российский корпус. Все сделано в России. Единственное, что у нас получается не сделано в России, это два вот этих вот замечательных шнура прилегания дверки к самой топке и прилегание стекла к рамке дверки. Стекло у нас использовано Schott Robox. В мире всего у нас две компании, которые делают стекла. Это Neokeram и Schott Robox. Здесь стекло Robox стоит. Шнуры чешские, стекло тоже европейское. И верхняя пластина, из которой сделан пластина дожига из вермикулита, она получается тоже не российского производства. Все остальное, все, что мы видим в самой топке, все сделано в России. При желании топку можно доукомплектовывать таким вот дымосборником замечательным, сверху, который у нас сейчас располагается. У топки 200 диаметр выхода дымохода, причем топку можно доукомплектовывать что вот таким вот специальным теплосъемником, который дополнительно тоже какие-то киловатты даст, то можно топку купить без него. Соответственно, цена без него будет дешевле. Все болты, все, что есть в принципе на топке, это все ручной сборки. Вся топка собирается вручную на фабрике Камин Илья и приезжает уже готовая на объект. Также есть вот такие вот замечательные ограничители дверки, то есть ограничитель закрытого положения и ограничитель открытого положения. Дверка открывается на 90 градусов. Кстати, прижимается дверка очень плотно. Покрашена нашей российской краской. Она имеет свой технический запах первые две топки, но потом он исчезает. На топке из боковых частей и на задней стенке есть специальные пластины, через которые заходит и поднимается воздух посредством конвекции и также отдается в короб. Топка замечательно подойдет для встройки куда-либо, то есть это либо термокороб, либо какая-то кирпичная история. Можно адаптировать в принципе под любое помещение, это очень удобно. Кстати, вот этот теплосъемник тоже сделан из стали 0,9 G2S. 4 мм крепится также через шнур и через 4 вот такие вот соединения. Герметичность тоже на уровне 100%, иначе никак. И также выход дымохода, сам патрубок, тоже сделан через шнур и через 4 крепления. Все из нержавейки. Топка очень высокого уровня, очень высокого класса. Подведя итог быстрого беглого осмотра, скажу так: европейский аналог какой-то самый ближайший будет стоить в 2 раза дороже. Ну, в 1,5 точно. Он будет без всех вот этих вот опций, которые можно дополнить, как планки крепления, как ручка, как теплосъемник, как рамка сама вот эта адаптационная под ваш конкретный дизайн, под ваш конкретный короб. Всего этого не будет, и стоить она будет дорого. То есть, а здесь вы получаете и футировку из чугуна, и какую хочешь рамку, какую хочешь ручку, и теплосъемник, и все на свете. Вес корпуса 130 килограмм, вес дна 50 килограмм и вес стенок дополнительно еще 100 килограмм. То есть мы получаем... и еще дверка 14 килограмм и 16 киловатт мощности. Это, я считаю, что просто надежность и удобство использования будет гарантировано производителем Камин Илья. Ну как вот это вот можно не купить? Теплосъемник у нас такой очень интересной формы, то есть сюда заходят дымовые газы, огибают его с одной стороны, а потом с другой, такой ромбовидной формой, поэтому он нагревается достаточно сильно. За счет этого теплосъемник действительно снимает тепло и как бы отдает его уже в помещение. Изделие сверхкачественное, оно прослужит очень долго, и мы сейчас будем разжигать, и вы сами убедитесь, что красота горения в этой топке и все потоки воздуха, они будут регулироваться, и будете сами участвовать в процессе горения. Аналогов этой топки сейчас нет никаких, то есть я еще не видел ни одного производителя, российского производителя, который бы засунул в стальную топку чугунную футировку полностью, которая бы так круто работала, как вот эта топка. Ну, просто нет производителя такого. Замечательно. Здесь пластин чугунных 24 мм толщиной, получается, они боковые, что боковые 24 мм толщиной, что нижние.
Нижняя каждая пластина весит по 12,5 килограмм, плюс еще там специальная такая пластина, через которую подается воздух снизу и на боковые стенки. Но это же что вообще? Ульяна уникальная топка. Давайте разжигать. Итак, закладываем дрова, да побольше. В эту топке влезают большие дрова, здесь больше 50 сантиметров. Давайте посмотрим сейчас, как разгорается наша топка и как воздух именно подается на горение сверху. Он подается сверху вниз и вглубь топки. Сделано это для того, чтобы обдувалось полностью стекло, и красота горения у нас присутствовала. Залипательно, конечно, страшно. Пока нельзя регулировать, но очень хочется уже. Конкретно эту топку мы топили уже примерно раз 6. Она всем нам очень нравится. Будем скоро уже все демонстрировать. В данный момент эта топка продана, но для заказа можно написать нам на сайт, либо обратиться в комментарии, личные сообщения, в группу ВКонтакте, все что угодно. Давайте тестировать ее дальше. Попробовали сейчас немножечко подзажать ей воздуха. Рановато. Температуру в камере мы еще не набрали, поэтому пускай поленья еще разгораются. Тем более у нас еще вон там вот те вообще, которые внизу лежат, они вообще даже еще не горят. Топка уже работает, она уже фактически вышла на режим, и сейчас я буду демонстрировать герметичность самой камеры и то, как красиво она в принципе горит. Убавлять будем потихонечку, помаленечку, ну, в начале процентов на 20. Особо сейчас пока ничего не поменялось. Можно убрать еще немножечко. Давайте в половину уберем. Сразу видно стало, что горение стало гораздо меньше, то есть оно стало более спокойным. Давайте целиком зажмем. Вот это герметичность, вот это я понимаю. Это режим длительного горения, то есть когда у нас угольки лежат, просто посмотрите на это. Это же что-то невероятное. Этим можно играться часами. Как огонь стелется просто по стеклу. Давайте побольше дадим. Оп. Оттуда горят газы уже. То есть сверху видно, как горит газ. Герметичность топки на очень высоком уровне. Учитывая, что изделие сделано в России, это очень высокий уровень. Так, ну что, готовы к волшебству? Российская топка. Воздух на горение подается именно сверху, полностью обволакивая стекло. Стекло не коптится от слова совсем. Жара от топки столько, что я сейчас сижу, мне жарко, у меня поступает пот на лоб. Но, тем не менее, я все равно хочу у нее находиться и смотреть, потому что горение у нее просто обворожительное. По-другому это не назвать. Все фабричное качество чувствуется, то есть, что в топку вложена душа при ее проектировании, при ее разработке. То, что здесь много чугуна, здесь много различных каких-то элементов, которые выделяются. Например, вот эта вот ручка замечательная в форме пружины, очень мне нравится. Теплосъемник очень качественно выполнен. Корпус топки, к нему вообще никаких претензий нет. Еще раз убавим. Но это же что? Это же прекрасно. Немножечко больше. 4 часа это вполне реальная длительность горения для этой топки. Резюмируя все сказанное за сегодня. Так, секунду. Я забыл кое-что сделать. Нам нужно отрегулировать на максимум, пускай она... Ой-ой-ой-ой-ой, что в ней происходит. Это просто что-то невероятное. Ну, горение высший класс. Надежность вот на вот таком вот уровне, на высоком. Качество сборки максимально крутое. И цена всего этого без теплообменника, без теплосъемника 210 тысяч рублей. Она будет работать и служить вам долгие десятилетия. Я вас просто уверяю. Топка сделана
максимально классно. Из явных плюсов, что мне конкретно в этой топке понравилось, это дополнительные опции, которые можно добавить. То есть, что вот эту ручку, что рамки, что теплосъемник, там, опций очень много. Она выдает очень много тепла, просто какое-то невероятное количество, рядом с ней находиться. Вот, ну, вот здесь вот уже нереально. Я стою, и мне реально очень жарко. Отапливаться хорошо, можете, пожалуйста. Смотреть на красоту горения в любом варианте. Стоит она недорого? Да, за свои деньги и за то, что она дает, стоит она недорого. И я уверяю всех, что этот конструктив, он будет жить очень долго. Один явный косяк, который я заметил. Вот эта вот ручка нагревается сильно. Камин, Илья, подумай, пожалуйста, насчет того, чтобы положить перчатку в свою каминную топку. Ну а с вами был Теплострой салон каминов. Меня зовут Владислав. Подписывайтесь на канал. До скорых встреч.